Здравствуйте, уважаемые подписчики и гости канала Таро Гадание Инфо. Благодарю вас за то, что вы со мной, за вашу поддержку, за лайки, подписки, комментарии. Спасибо вам. Тема сегодняшнего расклада. Кому ты нравишься? Кто от тебя без ума? Что именно в тебе их покоряет? Для начала делаю вашу сигнификацию. Если сейчас срезонирует, вы себя узнаете, значит смотрим расклад до конца. Один вариант. Смотрим, внимательно слушаем, анализируем, помним. Расклады общие. Пожалуйста, не воспринимайте расклад как призыв к действию. Скорее, как совет карт. И помните, вы, только вы, творец своего счастья. Итак, какая вы? Какая девочка пришла на расклад? Что это? Кто вам свинью подложил? Ага. Какая-то ситуация в вашей жизни сейчас складывается. Скажем так, вы не могли негативные события в вашей жизни эти предусмотреть. У кого-то форс-мажор, у кого-то, ну, элементарно, да, пример привожу, там, могли приболеть ваши близкие, родные. У кого-то какая-то прям полоса такая, препятствий в жизни. Показана женщина красивая, но замученная, уставшая. У кого-то элементарно желание заработать больше денежки. Может быть, в связи с тем, что тут потребность в этом. Понятно, может помочь в семье. У вас могут быть проблемы. Опять-таки, для решения этих проблем нужны финансы. У кого-то это может проиграться, женщина там на 2, на 3 работах пытается, опять-таки, как-то выжить, даже заработать финансы. Устали зарабатывать. Может быть, я не хочу, да, зарабатывать, я хочу получать больше. Как говорили когда-то. Так, какая вы? Рядом карта, рядышком карта разбитого сердца. Это разбитые мечты, ожидания, какие-то, может быть, иллюзии. Так как рядышком, опять-таки, финансы, то есть вполне возможно, вы планировали какое-то материальное свое положение, там, планировали, может быть, пытались накопить на что-то. Может, элементарно хотели там улучшить жилищный какой-то вопрос. У кого-то это купить недвижимость, приобрести, да, у кого-то ремонт сделать текущий. Ну, я по примеру, допустим, говорю, ну, тут что-то не получается. Опять-таки, у кого-то это водные. По черной кошечке это, знаете, черная кошечка это то, что в тени. То, что, повторюсь еще раз, вы не могли это предусмотреть. Не учли. Показано ваше состояние, уставшее, тут у кого-то прям крик о помощи. Это история о том, что у кого-то со здоровьем уже проблемы, вы не выдерживаете в таком, может быть, ритме. Может, эмоциональное напряжение. Это все сюда, девочки. К сожалению, такие карты я это озвучиваю. Вообще, сама по себе красивая, но вы видите, элементарно нужен режим кому-то сна, может быть, отдых. Давным-давно не отдыхали. Не уделяли себе времени. Несмотря на это все, в конце вышла карта эволюция. Гармония, скорее желание восстановить свою энергию. И эволюция это рост, развитие. Как бы там плохо вам не было, вы все равно планируете. Планируете, может быть, там у кого-то это новое обучение чему-либо, у кого-то это эволюция, вы понимаете, что вот этот период сейчас тяжелый в вашей жизни, но вам необходимо его пройти. И вы, может быть, морально собираетесь, да, с силами и говорите, я все это пройду, я знаю, ради чего мне это все, для чего мне это все нужно. Вообще, по эволюции тут женщина, смотрите, тут уставшая, да, она, ну, реально объективно, а тут расцветает все. И вы, может быть, сами себе говорите, да, я сделаю выводы, я, может быть, там элементарно на бытовом каком-то уровне, может, посещу косметолога, может быть, там уделю время себе, запланирую это время себе, может быть, там улучшению своей внешности, там какие-то процедурки.
По эволюции, в принципе, как будто бы вы говорите, я не собираюсь в таком состоянии подвисать, ну, надолго, не всегда мы можем это планировать, да, и контролировать. Но вы понимаете прекрасно, что, ну, действительно нужно что-то менять в этой жизни, и, скорее всего, вы намерены, уже, может быть, планы строите по поводу улучшения своей жизни, выхода из этих тяжелых каких-то ситуаций, да, которые у вас сложились. Так, уточню еще. Уточню. Тут у кого-то разбитое сердце – это неудача в личной жизни, но у большинства на данный момент, может, в принципе, как бы такой период, повторюсь, как-то с финансами связан. У кого-то планы, те, которые вы строили там, по поводу вашей финансовой, может, независимости, улучшения финансового вашего благосостояния, как будто бы не сложилось, не случилось именно так, как вы хотели. Поэтому разочарование. Но вплоть до того, что в будущем вы тут даже кто-то может новые там, даже какие-то финансовые продумывать схемы. Ну, то есть думаете, как заработать, может быть, по-другому, может быть, вложить свои силы в другой какой-то проект. Вот тут тоже так. Эволюция это о чем? Ну да, вот я спрашиваю, эволюция это о чем? Как будто бы женщина сейчас более приземленно размышляет, более рационально, не витает уже в облаках, может быть, не настолько, ну, где-то, знаете, как романтично отстранена. Будто бы жизнь диктует свои условия, карта Земля – это стабильность, это материально, это ресурсы. Будто бы сейчас больше вы задумались, извините, о том, что нужно позаботиться о себе, о своей стабильности, материальной стабильности. Да, тут есть у вас планы, желания, видение себя, вы знаете, чего бы вы хотели, какой бы материальный там, как это, уровень, да, хотели иметь. Карта княгиня. И в принципе тут женщина самодостаточная. Мне кажется, вы знаете, чего вы хотите. Уж точно знаете, что не хотите пребывать в таком состоянии, да, вот, которое сейчас отчасти проигрывается. Ну, вот какая-то такая ваша сигнификация у меня вышла. Как будто бы сейчас вы больше ориентированы не на там какие-то любовные истории, страсти, там, неземные. Тут желание стабилизировать свое состояние, там, и эмоциональное, и материальное. Вот как-то так мне проигралось. И уставшая сейчас. Какая-то усталость уже накопилась. Угу. Но в конце карта эволюция. То есть вы планируете выходить из этого состояния. И такая ваша сигнификация, девочки, у меня. Подпишись на канал и поставь лайк. Итак, кому ты нравишься, кто от тебя без ума, что именно в тебе их покоряет, да? Кому нравитесь, кто без ума, да, что именно в вас покоряет этих людей? Кому вы нравитесь, кто от вас без ума, что именно покоряет, что именно у вас такое есть, что покоряет этих людей? Кому вы нравитесь, что именно вас покоряет? Кому вы нравитесь, что именно вас покоряет? Кому вы нравитесь, что именно вас покоряет? Смотрим. Кому вы нравитесь? Кому вы нравитесь?
Сейчас, девочки, буду уточнять. Кому вы нравитесь? Это мужчина, женщина? Это мужчина, женщина. Ух ты, мужчина. Смотрите, вы нравитесь. У меня проигрался король жезлов. Сам по себе яркий, харизматичный, энергетически наполненный, сексуальный, сексуально активный. По крайней мере, потенциал тут неимоверный во всех смыслах. Мужчина такой, может быть, идейным вдохновителем для многих. Сам может загораться какой-то, опять-таки, идеей. Вот у него там возникла она, и он идет ее реализовывать. Внешне харизматичный, привлекательный, знает о своей привлекательности. Это не обязательно внешние данные, вообще не обязательно, совсем не обязательно. Это скорее этот огонь, который внутри бушует. Он как будто бы может вот так одним щелчком пальцев как себя изнутри зажечь, как лампа, да, вот лампа выключена, и потом вот включили ее изнутри, вот этот свет, вот эти вот озарение какое-то такое, ну, отчасти как магическое даже воздействие, ну, на людей может оказывать харизмой своей. Так, вот такой мужчина, вы нравитесь этому мужчине, при этом жадина. У кого-то может действительно скупердяй такой, жадненький быть. Скуповат, да, но тут скорее, с учетом этого всего, скорее человек может быть никак не показывать, не проявлять своих эмоций. Вот то самое, вот вы нравитесь, а он никак не показывает этого, держит при себе все это. Видите, как тут старичок сидит на этой бочке с монетами и попой прижал эти монеты, да, и к себе еще прижимает. То есть и этот все свои эмоции может держать при себе, товарищ. Вот так оставлю. Интересный, импозантный мужчина. Так, кому вы нравитесь? Кому вы нравитесь этому мужчине? Ой, девочки, у кого-то тут история, смотрите. Карта расставания у вас с ним произошло это расставание. И спасатель, женская фигурка спасателя все-таки проигрывается. С этой стороны карта лилия. Вполне возможно, этот мужчина очень скучает по вам, потому как, может быть, только после расставания с вами до него отчасти, может, дошла ваша ценность. Вы могли проигрываться как спасатель, женщина, которая, может быть, на всех парусах, да, стремилась там помочь, поддержать, как карманный психолог. У кого-то это по карте лилия тут женщина красивая, ухоженная. Лилия — это же чистота еще, чистота помыслов. Ему очень не хватает вот этого, где-то вашей, может быть, даже наивности, чистоты, желание прийти на помощь, может быть, вот это вот бескорыстная какая-то ваша любовь. Опять-таки, вот как будто бы вот не хватает вот этих вот искренних каких-то ваших проявлений. При этом я вам хочу сказать, смотрите, карта разочарования. Мужчина у кого-то может проиграться как манипулятор. Манипулятор, и тут человек такой своеобразный. Видите, тут фигура мужская, у которого, у этой фигуры кисти рук, да, на кистях рук намотаны ключики, да, веревочки с ключиками от женских душ, от женских сердец. То есть кукловод, манипулятор. И он как будто бы идет по этим женским телам, по головам, по этим. Видите, тут как будто бы у человека уже опыт огромнейший. Опыт именно манипуляций. Он как будто бы эти ключики забирает с собой. То есть женщины реально в него влюбляются, а он может ими там манипулировать, как ему удобно. Опять-таки, может быть, вы, не буду, некрасиво, наверное, стали отчасти, может быть, как, даже, не знаю, жертвой, наверное, да, вот этих манипуляций. Но тут такой нюанс, девочки, я вам хочу сказать, этот мужчина, может быть, по привычке с вами эти какие-то схемы и проворачивал, да, алгоритм один и тот же.
При этом показано, знаете, ему интересно, может быть, какая-то вот эта игра, включенность в него. Ему важно, чтобы женщина искренне эту влюбленность, этот ресурс отдавала. Может, от этого как подпитывается. Но тут такой нюанс. Показано, он отчасти тут и сам мог подвлюбиться, и карта туза огня. Скорее всего, мужчина для себя осознает, что тут страсть его накрыла, и он вас считывает как по тузу огня женщина, сердцеедка, которая съела его сердце. Он тут, может быть, свои какие-то пробовал махинации, манипуляции включать. Вполне возможно, оно так у него тут и отыгралось. Может быть, и все получилось у него. Но в конце концов получилось, что и он стал как добычей вашей, да. Но он так это считывает, девочки. Вот. Она съела мое сердце, она поселилась в моем сердце, она поселилась в моих снах. Это все сюда. Человек как будто бы не ожидал этого, скажем так. Опять-таки, у кого-то это человек, который, может быть, тут влюбился, как завис. Тут могут созависимые отношения быть. А дальше идет у меня карта развилка и карта башня. Это история о чем? Башня тут это не о том, что разваливается что-то, да? Это наоборот о стабильности. Мужчина развилка, у него был выбор, возможность выбрать, но он выбрал, скорее всего, то ли свою стабильность, то ли свою зону комфорта. Как будто бы сделал шаг, он не в сторону сердца, да, не в сторону эмоций, не поддался он этим эмоциям, может быть, а скорее сделал рациональный какой-то выбор. Вот тут вот так вот. Опять-таки, если мы смотрим на мужчину, да, характеристика, вы ему нравитесь. У кого-то проиграется, девочки, дом, тут мораль и неустойчивое положение. А мужчина может быть внешне картинку создавать, да, может добропорядочного семьянина. А в принципе для него, я не буду говорить, что это пустой звук, да, это слова, там, это дом, семья. Для него это имеет огромное значение. Может быть, именно в семье его там и пытаются поддерживать. Но вот тут как будто бы, я не могу сказать, что он полностью принадлежит этому дому, этой семье. Какое-то тут неустойчивое положение. Сейчас я пытаюсь докопаться тут до сути. О чем это? Ну, дом, мораль. Я так понимаю, это он создает этот образ, да? Ну, какая-то женщина присутствует. Может быть, много сил, энергии потрачено, уже вложено, опять-таки, в семью, именно материальную сторону. Вот это как-то... Потому что княгиня это больше о статусе, о видении себя, да, вот как там, уважение в обществе. Вот тут материальная тоже составляющая. Но вот при этом показано, человек пытается сохранить вот этот образ, да, но карта маска, это маска. Это маска для, опять-таки, может для у кого-то для близких, родных, у кого-то это, в принципе, ему как будто бы удобно создавать этот образ, да, поддерживать этот образ в обществе. Вполне возможно, человек... У кого-то манипулирует даже этим общественным мнением, ему для чего-то это выгодно, удобно вот такой образ создавать, да. А у кого-то, ну, боится даже общественного там порицания. Как-то так. Так, при этом вот эта неустойчивость, вот, как будто показана его. На самом деле, вот если там копни поглубже, очень много нюансов. Это абсолютно картинка, она отличается с реальностью, да. Маска, человек носит маску. Так, о чем это на него, это о чем? Карта зелья. Время. Это в семье. Ну вот смотрите, человек борется со своими постоянными искушениями. Карта зелья, я в принципе на его состояние
в семье, если он показывает вот эту картинку, и там идеальная семья или что-то такое там, да, то показано это суррогат. В этом кубке не настоящее вино любви, а карта зелья, отрава, яд, ну, подделка, девочки. И уже показано длительное время это. То есть искренности там ноль. Вот так вот сразу скажу. Уже много было моментов таких, знаете, вот карта неустойчивость. То есть это не сейчас это случилось. Это уже как снежный ком, оно катится давным-давно, да, если можно так сказать. По святой воде, и тут карта искушения. Вполне возможно, у мужчины на стороне были какие-то увлечения, но он тут периодически как будто возвращается то ли в лоно семьи, если можно так сказать, то ли все-таки он озабочен действительно тем впечатлением, которое там производит он, его семья. Вот важно статус, положение, уважение, это все сюда важно. Периодически может быть, да, опять-таки, как на него накрывать. Карта морали, святая вода, таким какие-то вспоминать, может быть, лучшие времена и действительно семье уделять время. Вот даже так может быть. Ну, в конце карта змея, искушение. Повторюсь, искушение присутствует, и он периодически искушается. Так я могу сказать. Вот такой мужчина. Так. Ну, он сам по себе яркий, он сам по себе тут живчик, да, энергетически наполненный, такой страстный. Это все сюда, девочки. Тут мужчина как будто бы, он не может, наверное, на данном этапе не может довольствоваться, да, тем, ну, тут даже, если в семье, то может быть скучно, если в семье, то может ищет на стороне каких-то, я не говорю тут прям развлечений, но впечатлений, которые, может быть, дадут ему опять-таки новые эмоции какие-то, наполнят его этими эмоциями. Тут все об этом. Так, вот такой мужчина у меня. Вот вы ему нравитесь, он от вас без ума. Так. Теперь давайте откроем, что именно, да, в этом мужчине. И, в принципе, вот такой типаж мужчин. Вот вы для них привлекательны. И что именно вас покоряет, этих мужчин? Угу. Да. Ну, хочу сказать, вы для многих являетесь, знаете, как... С одной стороны, можно сказать, роковая женщина, но тут объясню, в чем дело. Изначально они вас воспринимают, считывают. Да, внешне очень привлекательно, это понятно. Лакомый кусочек. Но они вас считывают, женщина, у которой разбито сердце. Может, разбитые мечты, ожидания, иллюзии. Как-то так вот, они вас как притягиваются на это. Но... где-то как легкая добыча, может быть, даже считывает. Но потом при дальнейшем общении, при коммуникации с вами, тут 100% мужчина может влюбляться, и он даже считывает вас как ангел какой-то, который пришел в мою жизнь для чего? Для того, чтобы, может быть, карта очищения. Я с чистого листа все начал. Может, эта женщина дана мне небесами. Для чего? Для того, чтобы вот еще один какой-то шанс в моей жизни вот реализовать. Может быть, я прочувствую вот эти эмоции. Может быть, благодаря этим эмоциям я действительно изменюсь в плане свою жизнь кардинально изменю в лучшую сторону, да? Тут исправлю даже. В принципе, вас считывают по карте рыба. Это удача. Удача, что я встретила эту женщину. Но параллельно с этим, девочки, тут карты, говорящие, тут карта опасность. Смотрите, барышня гуляет, тут, да, красивая, и тут сверху какой-то птеродактиль на нее смотрит. Смысл в чем? Вы можете быть вовлечены в эти какие-то
созависимые отношения, в эти игры, в эти манипуляции, эмоциональные качели, ближе, дальше, холодно, горячо. Опять-таки, тут карта, говорящая о том, что женщина выступает в роли, ну, где-то как любовница, извините, где-то как женщина, помимо которой есть еще одна женщина, может быть, как основная. Вас видят соблазнительной, но при этом тут какой-то нюанс такой. Видите, женщина, тут архетип любовницы, она собирает осколочки, тут зеркальца, как осколки своего счастья. А вокруг нее толпа. Толпа в том числе мужчина, тут со своей, допустим, супругой, еще какое-то тут сообщество, да, скажем так. В принципе, как люди какие-то в деловых костюмах, стабильные, может быть, даже, ну, как знаете, как зона комфорта, стабильная, уже, может быть, годами налаженный какой-то вот у кого-то ритм жизни. А женщина яркая, красивая, привлекательная, сексуально привлекательная. Ну, как отторжение, как будто бы она из другой, ну, не обязательно тут социальный какой-то уровень, нет, тут, в принципе, вы как другая, иная, инаковость какая-то. Вы этим можете и покорять, и привлекать мужчин в данном случае вот такого рода, да, типа, тем, что у вас есть вот это вот где-то непохожесть, да, опять-таки, не похожа ни на кого. С другой стороны, ухоженная, привлекательная для многих также. Но тут параллельно с этим, девочки, тут карта сущность, вампир. Показано, как будто бы мужчина привлекается на вот это вот, ну, где-то ваше, может быть, желание любить, отдавать эту любовь. И в принципе показано, потребители привлекаются. Он как вампир проявляется. Более того, тут во время сближения с вами, скорее всего, мужчина может по карте сущность продавливать какие-то там свои желания, ожидания от взаимодействия с вами. Может быть очень токсичным. Может как-то так проявляться, знаете, вас с этим и отталкивать, а потом, может быть, вновь появляться на вашем пороге, да. При этом, ну, тут вот эти какие-то качели, манипуляции. Ну, я не могу сказать, что тут мужчина тут какой-то здоровой, да, психикой, извините, ну, что вышло, то вышло у меня тут. При этом, повторюсь, изначально вас воспринимают как женщину, которая пострадала в любовной сфере, то есть где-то ранена, да, где-то уже был печальный какой-то опыт. У кого-то, может быть, как вот даже попытки будут сразу продавливать ваши рамки, границы, прощупывать, а с вами можно вот так, а с вами можно вот так. При этом, правда, вас как ангела воспринимают, как подарок небес. Вот, да. При этом карта очищения, скорее всего, можете, правда, вы влиять на этого мужчину. Он может становиться лучшей версией самого себя. Вы этим привлекаете. Дальше мужчина сталкивается с тем, что он не просто видит вас там сексуальную привлекательную женщину. Карта сова, мудрая. Ваша карта сова, мудрость, уже как будто бы осознанность. Но при этом где-то вы даете все-таки как слабину и вовлекаетесь в вот эти вот какие-то, ну, токсичненькие отношения. Где-то как будто бы все понимаете, может быть, даже и считываете эти манипуляции, но все равно каким-то образом реагируете, даете эту реакцию, и человек это считывает. Может быть, ему даже вот интересно играть вот с вами в эти игры. Так, что именно покоряет? Сейчас.
Может быть, когда рядышком с вами, да, вот тут карта все-таки удача, сад. Сад это общество, это сочетание, как будто бы, когда вы рядом находитесь, вы вдохновляете, воодушевляете. Опять-таки, прилив энергии, удача, прям, что вы в их жизни. Вы в их жизни присутствуете, в жизни этого мужчины. У него могут быть тут и дела в 1000 раз лучше идти, да, вот на этой энергии, на вашем присутствии, вот как будто бы, тут как вдохновляете, правда. Может карьера, тут все как будто бы налаживается, все намного легче. Какие-то, может быть, новые смыслы, новые в жизни мужчины появляются, новые желания. Вот тут все вот об этом, девочки. Ну, женщина, которая, правда, сделает жизнь мужчины ярче, прекрасней. У кого-то прям, я повторюсь еще, смысл, значение в жизни появляется. Как будто бы, вот, может быть, там и у него сердце было разбито, как потерянный, да, был. Потом встреча с вами, жизнь заиграла новыми красками, новыми значениями, новыми смыслами. Вот все об этом. И это, может, изначально он воспринимает как встреча с женщиной, очередной роман, да, а тут дальше такие эмоции подключаются, очищение. Тут по карте сова идет понимание того, что эта женщина не пустышка, она не глупая, да, тут карта сова, тут мудрость, даже ваши какие-то, может быть, уступки, где-то изначально, может, как слабость это будет восприниматься, но потом человек как будто осознает, что вы понимаете, что происходит. То есть вы даже осознанно в какую-то игру, может, и вовлекаетесь. Тут тоже этот человек понимает, что это не глупость с вашей стороны, это скорее, может быть, нежелание его потерять. Ну, такие вот какие-то тут нюансы. Вообще высокая оценка у вас тут. Мудрость, да, карта рыбы, удача, ангел. Просто тут как будто бы не совсем тот партнер, скажем так. Он изначально, этот партнер, как раненый, если можно так сказать, да, потому что вампир, сущность, и он привык потреблять, он получать привык. Больше получать, чем отдавать. Вообще как будто бы о том, чтобы отдавать что-то или выстраивать какие-то равноценные взаимоотношения, тут вообще речь не идет. Вот такой расклад, девочки, у меня сегодня. И да, не забудьте подписаться, кто еще не подписан. Подписка, лайк, колокольчик, можно комментарий. Ну а те, кто уже подписаны и все это делают, большое вам спасибо, умнички.